И давайте посмотрим материалы КС-55. Кстати, на данном автомобиле представлена резина Dunlop. Шварные швы довольно-таки, кстати, прямые. Давайте посмотрим оцинковки. Внутренней части нету. Пластик спереди мягкий, прорезинированный, сзади любой. Ну, ничего не скрипит, есть дополнительные дырки с резиночками. Так, ну да. Если честно, для высокого водителя посадка слишком низковата в данном автомобиле. Ну, еще придется привыкнуть к данному регулировкам водительского сидения. Руль, ну действительно, это прям Peugeot. Выглядит все довольно-таки солидно.